Так, народ, всем привет! Сегодня пришли китайские посылки и сейчас покажу, что заказал. Заказал вот такие колпачки. Вот так выглядят. И наклейки к ним. Вот так выглядит колпачок на наше колесо и наклеечки. У меня колпачки прохудились, скажем так, пришли в негодность. Китайцы прислали совершенно за небольшие деньги. Дальше, что еще пришло? Вот такой резиновый уплотнитель. И мы его поставим сейчас, или попробуем поставить между торпедой и лобовым стеклом. Так как у нас торпеда на холодную достаточно сильно скрипит. Итак, китайцы к резинке прислали еще вот такой инструментик, лопатку. И сейчас мы попробуем установить наш резиновый уплотнитель между стеклом и торпедой. Итак, поехали. Друзья, аккуратно отверточкой заправляем наш уплотнитель. Вот это у меня провод идет, получается, вот он, да, от парктроника. И здесь у меня небольшая неплотность, но он прижимается. Китайской лопаточкой можно работать, но здесь есть угол, и им не очень удобно. А отверточка, мы постепенно заправляем уплотнитель. И общая картинка у нас получается вот так. Свет. Общая картинка у нас появилась вот такая. Сейчас я еще пройдусь, расправлю все это. И посмотрим, как будет работать эта резинка. Будет она шуметь, не будет. Но щель, там поролончик заводской. Но щель, я думаю, закроется. И сейчас мы добьем полностью всю нашу эту щель этой резинкой. Итак, друзья, все красиво получилось, резинка легла. Вот одно местечко я еще поправлю. А так, в принципе, все хорошо легло. Вот эта щель у нас осталась уплотнена резиновым уплотнителем. То есть по всему периметру стекла получается снизу. То есть по нижней границе у нас резинка легла очень хорошо. С помощью отвертки свободно зашла и там расположилась. Датчик я сейчас приклею обратно. Протру как раз здесь пыль. Вот здесь у нас проводка идет. И вот здесь у нас не плотно, потому что проводка. Вот здесь. А в остальном все легло хорошо. Итак, друзья, мне понадобилось буквально 15 минут, чтобы уложить этот уплотнитель. Он достаточно длинный, еще отрезался и остался кусочек. То есть по длине его хватает. Вот еще вот такой кусок у нас остался. Выглядит он вот таким образом. И в общем, все встал хорошо, как положено, как будто там он и должен быть. То есть нужно вам это или нет, решайте сами. Но торпеда у нас шумновата, и она как бы немножко трещит. И я поэтому решил использовать вот этот уплотнитель. Посмотрим, как будет себя вести дальше на морозе. Но я думаю, что лишним не будет. Стоит буквально там какие-то там 200 рублей на Алиэкспрессе. Но пришло достаточно быстро, даже меньше месяца, чему я очень удивился. Ну и в общем, установка была достаточно примитивная и несложная. Инструмент есть в наборе, лопатка пластиковая, но с помощью отверток вообще легко, элементарно зашло, расправилось и в принципе встало на свое посадочное место. Не знаю, нужно вам это или нет. Опять же, выбор за вами, вы свободные люди. Если вам это понадобится, ставьте лайк. Не понадобится, ставьте дизлайк. Лайк для чего прошу? Не для того, чтобы там видео попадало куда-то в тренды, просто чтобы люди понимали и быстрее нашли те, кто нуждается в этом. Как бы так, я считаю. Итак, всем удачи и всем пока. Народ, продолжение по поводу резинки, установки между торпедой и стеклом. Тысячи извинений. Выключим музыку, чтобы не нарушить авторские права. И сейчас пар со рта идет, да? Видно или нет? Ну, холодно, да? У нас как бы пятнашечка.
И сейчас мы прокатимся и посмотрим, будет у нас шуметь резинка, не резинка, а торпеда между стеклом и панелью или нет. Но скажу вам вот что. В салоне сейчас почти полная тишина. И это меня очень радует. У нас уже очень много снега. У нас зима, зима, зима. И очень холодно. Итак, поехали. И слушаем, будет скрипеть или нет. Но уверяю вас, скрипа нет. Вот сейчас я поставил телефон в то место, где у нас в центральной панели карман. И вот еще 10 сантиметров. И вот из этого места у нас исходил треск. И сейчас этого нет. И просто я в восторге, что вот такая вот китайская резиночка. Кстати, она была не вонючая. В салоне не воняет. Как многие говорят, что китайские товары все воняют. Нет, не воняет. Не пристегнулся, кстати. Ну, давайте пристегнемся, чтобы вы мне не делали таких замечаний. Так, пристегнулись. Тишина. Господа, просто тишина. Вы можете видеть, там на краешке видео есть, что я передвигаюсь. За моей спиной меняется, скажем так, картинка. Господа, полная тишина в салоне. Нету скрипа, нету потрескивания характерного. Такого, который был ранее, до резинки. Ускоряемся и все. Поправлю телефончик. И все отлично. Тишина полнейшая. Машина еще не прогрета. Буквально вот только, скажем так, еще недавно завелся. Пар со рта еще идет. Ну, прохладно. Прохладно в салоне. Печка на единичке. Включим запись вот эту. О, сейчас бы догнать еще. Итак, вот в этом месте у нас, вот именно в этом месте сзади у нас был скрип. Еще видно места от обезжиривателя, то, что я снимал, датчик парковки. И сейчас полнейшая, в общем, тишина. Поднесу ближе. Нету шумов. Вот просто нету шумов совершенно. Это я стучу телефоном. То есть тишина полнейшая. Итак, друзья, подведем вердикт. Резинку отсюда практически не видно. Вот, если только присмотреться и направить свет, то ее можно увидеть. Она совершенно как бы незаметна, но функционал у нее потрясающий. Просто вот у меня раньше эти были шумы, особенно на холодный мотор, на холодный салон. Меня это очень раздражало. Просто едешь, оно все скрипит и живет своей жизнью. Установить резинку мне понадобилось буквально там несколько минут, не больше 10 минут, с помощью отвертки. Осаживается, хорошо туда укладывается, и все, нет проблем. Конечно, вы скажете: о, Вася, купи кусок шланга и забей туда. Но зачем мне что-то колхозить, мудрить? Хотя это тоже колхоз, но китайский колхоз, он работает. Она встала, ничего не распирается, ничего не вылезает, и она работает. Итак, вот буквально вот сейчас дорога такая вся неровная, и торпеда, просто тишина. Итак, дамы и господа, если вам видео было полезным, ставим лайк или дизлайк. Вы свободные люди. Всем спасибо за просмотр, берегите себя и всем пока.